А російські вояки досі блокують дві третини українських військових частин. До п'ятниці нібито оголошено перемир'я. Але на півострові знову викрадають військових командирів. Останні новини від Кримського медіа центру Міноборони. Вчора 17 марта в РІН 17 часов була встановлена робота точки дальнього авіаної відділення, которая дислоці в селі Плодове це в акресницях Севастополя. По інформацію істочників група неізвісних військових людей на двох автомобілях. Прибыли на территорию объекта, начали стрелять в воздух, забрали с собой командира э, этого объекта, подполковника Анатолия Кальяна и убыли в неизвестном направлении. Где в настоящее время находится украинский офицер, неизвестно. Сегодня утром, в районе 9 утра, 30 представителей самообороны Крыма прибыли на территорию квартирно-эксплуатационной части Симферополя, представители самообороны. Забрали с собой начальника КЧИ, подполковника Владислава Нечипоренко, посадили в желтый автобус, микроавтобус, уехали в неизвестном направлении. Из Феодосии сообщают, что в эти минуты на территории военного санатория работают пока еще не установленные лица. Они осматривают территорию военно-медицинского комплекса. Есть информация, что такие визиты сегодня состоятся во все военные санатории Крыма.